Вот ведь как. Явилась первой. Надо было опоздать. Где-нибудь в сторонке встать. Что поделать? Сдали нервы. Шла, как будто на экзамен. С пятницы считала дни. Как же, встреча под часами? Под часами. Вот они. А его на месте нет. Как не кстати нервы сдали. Ну еще бы. На свидании не бывая столько лет. Даже страшно подсчитать. Что ж я, рада или не рада? Там увидим. Только надо. Надо было опоздать. Дура. Сделала прическу, влезла в новое пальто. Торопилась, как девчонка. Прибежала. Дальше что? Ромео моего пока что незаметно. Что ж, подождем его. Я очень современна. Порой берет тоска. Ведь нужно быть, к примеру, кокетливой, слегка и неприступной в меру. Все успеваешь ты казаться беззаботной и покупать цветы себе, идя с работы. Самой себе стирать, себе готовить ужин, квартиру убирать с усердием ненужным. Подруге позвонить замужней и счастливой, и очень мудрой слыть, быть очень терпеливой, выслушивать слова и повторять, не споря. Конечно, ты права, мужья сплошное горе, и трубку положить спокойно и устало, и зубы стиснув жить во что бы то ни стало, и маяться одной, забытой, как растение, и ждать очередной проклятый день рождения, и в зеркало смотреть, и все морщины видеть, и вновь себя жалеть, а чаще ненавидеть, нести свою печаль, играть с судьбой в прятки и плакать по ночам, а утром быть в порядке. Ну, приди же, любимый, приди, одинокой мне быть запрети. Приходи, прошу, приходи, за собой у меня поведи. Стрелки глупые торопя, не придумывая ничего, я уже простила тебя, повелителя своего. Все обычно в моей мечте. Я желаю совсем не вдруг быть распятою на кресте осторожных и сильных рук, чтобы стало нам горячо, а потом еще горячей, и уткнуться в твое плечо, и проснуться на этом плече. Вот видишь, тебя и любим назвать я успела. Не надо бы сразу. Ведь лучше, когда постепенно. Ведь лучше потом. Лучше после. Любимый, послушай, ведь лучше. Ну где я найду это самое лучшее? О, если бы знал ты, любимый, как страшно и дико давать о себе объявление в газету. Блондинка, вполне симпатичная, добрая, среднего роста. Ее интересы — домашний уют и природа. Имеет профессию, ищет надежного друга. Ой, если бы знал ты, как все это пошло и трудно. Порой в темноте рассуждаю я очень спокойно. Пройдет одиночество это, наступит другое. Настанет пора, и закружатся листья из меди. В окошко мое постучит одиночество смерти.
Нет, я не пугаюсь. Я знаю, что время жестоко. Я все понимаю и все принимаю. Но только тому одиночеству я не желаю сдаваться. Хочу быть любимой, живою. Хочу оставаться. Смеюсь над другими и радуюсь дням и рассветам. И делаю глупости и не жалею об этом. Дышу и надеюсь. О, Господи, как это больно. Ты видишь, любимый, я вот она, вся пред тобою. Слова мне скажи, ну, пожалуйста, нет больше мочи, чтоб только не молча, не молча, чтоб только не молча. Слова говори мне, слова говори мне, любые, какие захочешь, чтоб только не молча, любимый. Слова говори мне, без этого радость не в радость. Скажи, что со мной хорошо, и что я тебе нравлюсь. Скажи, что ты любишь меня. Притворись на мгновение. Соври, что меня не забудешь. Соври, я поверю.